И всем привет, с вами сегодня Никита, и я обозреваю камин, да. Не обращайте на вон то, что такое внимание, это я делаю еще. Так, ну и что ж, это уже вторая серия моих механизмов. Ну давайте. Все. Итак, ставим факел. У нас зажигается и выпадает человек. Ну вот. Сейчас все объясню. Ну да, еще кнопочка. И потушит. Этот механизм занимает всего лишь вот столько. Это я еще слишком большой заделал. Ну и чуть-чуть внизу вот тут вот. А так все. Ну и так. Приступим. Так. Ну что ж. Так, сейчас я сломаю кое-что. Так, это. Вот это вот я сломаю. Так, когда мы ставим, у нас активируется вот эта пыль. Она идет. Ведет вот сюда вот. Опять же, вот эта фигонка, я рассказывал о ней в видео. Ну вот, идет, отключает поршни и, соответственно, сейчас открывается вот эта фигня. И сразу же это открывает, нет, пуляется вот это. И тут нам нужна задержка, а то как-то будет не так, как-то оно стрельнет и отодвинется, то есть у нас все сразу потушится. Так, ну, раздатчики в них, огненные шары. Так, да. Ну, допустим, все. Ну, вот это, я просто всегда смотрел там механические дома. И там постоянно было, что вот ставят они факел, он выдвигается и что-то открывается. И я все думал, как они это делают, как? Потом так начал, и так далее. И просто вот это вот выдвигалось. Я так, да. Ну это кнопка, вы сами это поняли уже. Активирует все вот это. И обязательно вот так вот. А то я постоянно вот так вот делал. И сейчас. И ничего. Думал, все как-то сделать. И сделал с повторителями. Вот так вот. И все работает. Ай. Итак. Ну вот и все. Этот весь механизм, он очень легкий. Очень. Он очень легкий. Пользуйтесь. Так, и я снова все так покажу. Ну там, сверху. Так. Сбоку там все вот это вот. Ну, я думаю, вы сами это все поняли. Так, ну и ладно, я уже расскажу про вот эту хрень. Я делаю такую типа подводную лодку, а в ней всякие механизмы, в ней самой. И в следующей серии я выложу обзор вот этой лодки подводной. Ну что ж, всем удачи
И всем пока. С вами был Некит.